чемпионов. Сегодня комментаторы футбольного канала НТВ Плюс Футбол Михаил Мельников и Владислав Батурин расскажут вам о наиболее важных событиях, связанных с первым игровым днем заключительного тура первого группового этапа Евролиги. Начнем с группы «Б», где оставалось лишь выяснить, кто — «Шахтер» или «Спарта» пройдут с третьего места в Кубок УЕФА, так как судьба двух путевок в следующий этап лиги была окончательно решена туром ранее. Их завоевали, как вы знаете, фавориты группы «Арсенал» и «Лацио». Итак, познакомившись воочию с самым престижным европейским клубным турниром, Донецк надеялся и верил, что его любимый и необделенный вниманием «Шахтер» достойно сыграет против лондонского «Арсенала» и прорвется таки в Кубок УЕФА. Вы видите, как началась эта встреча, можно сказать, без разведки. Опасные моменты возникали завидным постоянством и у тех, и у других ворот. Вот Ателькин убегает 1 на 1 с третьим голкипером «Арсенала» юным Стюартом Тейлором, забивает гол, но этот мяч не был засчитан, так как в положении вне игры оказался опытный нападающий донецкой команды. Но тем не менее в обороне у Арсенала чувствовалось, что есть проблемы. В защите у канониров играли в центре Киоун и Апсон. Именно он сейчас упустил Ателькина, благо что офсайд. Судья зафиксировал, на флангах действовали юный Эшли Коул и опытный Диксон. Средняя линия Парло, Вивас и Лаурен. Средняя, и в атаке, конечно же, такие именитые фигуры, как Вильтор, Кану и Анри. Но вы видите, что состав не оптимальный у Арсенала. Можно понять Арсена Венгера. Все-таки этот матч ничего не решал для левой команды, хотя незадолго до начала этого матча, за несколько дней, Венгер созвонился с Эриксоном, наставником Лацио. Они пообщались и решили, что, в общем-то, для того, чтобы в равных условиях были «Шахтер» и «Спарта», выставить практически оптимальные составы на свои матчи. Этот гол также не был засчитан, по-прежнему счет 0-0. Арсенал атакует, Парлор бьет со средней дистанции, мяч задевает кого-то из защитников «Шахтера» и уходит на угловой. Вильтор был заметной и активной фигурой в атакующих действиях Арсенала. В последнее время много разговоров и слухов вокруг этого талантливого футболиста. Якобы он заявляет, что недоволен своим положением в клубе, потому что не попадает часто в основной состав. Пока я вам об этом рассказывал, вы видите, как на 34-й минуте все тот же Сергей Ателькин, который уже забивал в этом матче, но тот гол не был засчитан, обокрал опытнейшего Мартина Киоуна, вышел 1 на 1 с вратарем лондонцев и своего шанса не упустил. Бьет с 12 метров четко, точно и достаточно сильно. Итак, «Шахтер» к радости многочисленных своих поклонников выходит вперед. Есть и британские болельщики в Донецке. Они не менее эмоционально поддерживают свой «Арсенал», который пусть и не в оптимальном составе, тем не менее доставляет массу хлопот обороне «Шахтера». Это на ваших экранах Арсен Венгер. Еще раз скажу, что он оставил в Лондоне таких известных мастеров, игроков основного состава, как Симон, Адамс, Лужный, Виера, Перес, Гриманди. Ну а Беркамп не приехал в Донецк по известной причине. Этот форвард страдает аэрофобией, и, естественно, он не отправился на матч «Шахтера». Начинается второй тайм. Следует отметить, что Виктор Прокопенко, наставник «Шахтера», несмотря на важность этого поединка, выбрал достаточно осторожную тактику. Обычно в 3 защитника играет «Шахтер», в этом матче 4 игрока обороны действовали с первых минут: Старостяк, Глевецкис, Попов и Аранкова. Вот желтую карточку очередную предъявляет арбитр, на этот раз футболисту лондонского «Арсенала». Если я не ошибся, это новичок канониров, бывший полузащитник Мальорки Лаурен. А в этом эпизоде, на мой взгляд, арбитр неверно зафиксировал положение вне игры. Вильтор тащит мяч к штрафной, затем делает прекрасную передачу в разрез между двух защитников на Анри. Тот в офсайде не был, повтор наглядно это подтверждает. Ну что ж, для «Шахтера» хорошо, что судья поднял флажок и не засчитал этот гол. Ателькин здорово поработал в первом тайме, во втором он подустал. Прокопенко тонко это почувствовал, делает замену, выходит молодой и очень талантливый, перспективный футболист Алексей Белик. И надо сказать, что прекрасно он вписался в игру, сразу же заявил о себе. Правда, вначале заработал желтую карточку, ударил он в борьбе за мяч Мартина Киоуна. Но сейчас мы увидим, как он будет угрожать воротам соперника. Пока же демонстрирует свое мастерство
Юрий Вирт. Вы помните, как великолепно он сыграл в матче первого круга, когда с огромным трудом Арсенал вырвал буквально на последних секундах победу у Шахтера со счетом 3-2, причем 2 мяча в течение каких-то 3 минут ворота Донецка провел Мартин Кеоун. Но в этом матче, слава богу, он не забивал, а вот в обороне ошибки допускал. Нарушение правил, штрафной, и Воробей мастерски укладывает мяч в нижний угол. Но можно здесь предъявить некоторые претензии к голкиперу Арсенала Тейлору. Не совсем верно он выбрал позицию, судя по всему, не видел момента удара. В результате среагировал как-то неуверенно, с опозданием, и счет становится 2-0. Это событие, приятное и радостное для Донецка, произошло на 57-й минуте. Ну что ж, Шахтеру нужно было победить, и тогда эта команда проходила в Кубок УЕФА. Вот такая задача стояла перед подопечными Виктора Прокопенко. Задача сложная, но судя по тому, как развиваются события, вполне разрешимая. Арсенал, завоевавший первое место в группе досрочно, приехал, конечно же, не проигранный в Донецк, но, наверное, не ожидал вот такой прыти от хозяев поля, которые действительно сыграли с огромным желанием, настроем и сумели не просто победить грозного соперника, а добиться победы с крупным счетом. Вы видите, как развивалась эта голевая атака, все было сделано своевременно, в такт. В результате на 57-й минуте Алексей Белик делает счет 3-0. Ну, здесь все становится ясно. Арсен Венгер своими помощниками приуныл. Наверное, не ожидал и не рассчитывал он, что вот его ближайший резерв вперемешку с игроками основного состава столь неудачно и невнятно будет действовать в Донецке. Еще одна замена. Выходит на поле румынский легионер. Кстати, 2 румына сейчас находятся в Шахтере. Это Алиута и Салу. Оба они вышли на замену. Вот Зубов бьет поворотом. Удар у него получился сильным, но чуть-чуть точности не хватило. В ближний угол полетел мяч. Возможно, и затянул с ударом. Пытался выйти на более удобную позицию. Защитники Арсенала помешали. Затем уже Зубову прицельно пробить. Еще одна замена. Да, можно говорить о том, что Шахтер, наверное, сыграл свой лучший матч в новейшей истории в Еврокубках. Арсенал был побит с крупным счетом 3-0. Вирт сумел оставить свои ворота в неприкосновенности, хотя канониры пытались в конце матча забить хотя бы гол престижа. Юнгберг получил передачу от своего партнера, вышел 1-1, но не попал в створ ворот. Ликует Донецк, довольные футболисты Шахтера. Они выполнили свою главную задачу. Они попали в Кубок УЕФА, заняв 3-е место в группе.